Яйца, крупы, молоко. Стоимость продуктов выросла, но и это не предел. До конца года ценники могут еще пересмотреть процентов на 20. Таков прогноз экспертов. В чем причина и что подорожает прежде всего, выясняла Алла Чиш. Киевлянка Раиса Федоровна купила меньше продуктов, чем обычно. Импортные фрукты и рыбные деликатесы теперь не по карману. Нужна и рыба, нужно и мясо, и фрукты просто в меньшем количестве. Если брала, да, там, допустим, с 500 грамм, теперь 200, там, на ну, 150 грамм. И такие цены не предел, говорят в Институте аграрной экономики. Там прогнозируют, что до конца года продукты подорожают. Больше всего овощи, яйца и мясо. До конца года э... М'ясо куряче може подорожчати на 10%, Говорячи про яловичину це 15-20%. Ну і е, біля третини е, 25-30%, скоріш так, це можливе подорожчання свинини. Среди основных причин подражания эксперты называют сезонный фактор. Например, ближе к зиме куры меньше несутся, потому и яйца дороже. А к цене овощей прибавляются затраты на пользование хранилищами. Еще продавцы поднимают цены, опасаясь инфляции. Бизнес прогнозует Девальвацію гривні десь до 26 гривень за долар, і інфляційні процеси десь порядка 25% на найближчі 12 місяців. От ці очікування вони власне кажучи і закладають сьогодні ціни. Аже серед покупателів теж зіграв злу шутку. так в начале недели столичные магазины подняли почти на треть цену на гречку. Вслед за ней подражали другие крупы и макаронные изделия. Хотя объективных предпосылок для роста цен нет. В этом году хороший урожай зерновых и никакого дефицита. По мнению экспертов, помешало частое упоминание гречки в предвыборных скандалах. Основная валюта выборчатся гречана. Крупа. Найчастейше звучало э, по телебачению, как э, реклама спрацювала: Гречка, гречка, гречка. Как правило, споживач реагує на рекламу. Доступность импортных продуктов будет зависеть от курса доллара. Пока цены на заморские товары держатся на прежнем уровне. Алла Чиш, Алексей Салівон, События. Канал Украина.